Ребята, всем привет! Продолжаем многосерийный сериал по восстановлению баварской мечты 80-х годов. В предыдущих сериях я купил BMW E28 в ужасном состоянии. Когда я поднял ковролин и шумоизоляцию в салоне, я понял, что ужасное состояние — это еще мягко сказано. Поэтому первое, с чего мы начали, это переварка днища на этом ведрище. И последнее, на чем мы закончили, мы успели сделать только левую сторону этого дна до моторного отсека. И следующим этапом в восстановлении этого кузова это переварка лонжерона. Но для того, чтобы до него добраться, нужно вытащить двигатель. Двигатель я никогда не вытаскивал, буду делать это впервые. Вверх я его поднять не могу, потому что если я его подниму, как мне его потом куда-то? Если бы машину можно было откатить, вопросов нет. Но у нее сзади балка разобранная, откатить я ее не могу. И оттянуть я двигатель тоже никуда в сторону не могу. Поэтому его нужно опускать вниз. Но проблема в следующем, что там подрамник нужно снять. А на подрамнике она сейчас выставлена, на колодках стоит. Так как у кузова сейчас нету жесткости, его нужно как-то поддонкратить, при этом подрамник убрать. То есть здесь будут свои моменты, чтобы кузов никуда не ушел. А после чего уже снять двигатель и опустить его в яму и восстанавливать лонжерон. Короче, здесь больше вопросов, чем решений. Но ничего страшного. Я думаю, что совсем мы разберемся. Главное начать делать. Короче, погнали, а по факту все буду комментировать. Ребят, короче, смотрите, опять небольшое пояснение. Порог я обварил, подготовил колодку. Сейчас я буду выставлять автомобиль спереди на вот такие вот колодки. По уровню. Делать я это буду специально для того, чтобы когда я переваривал лонжерон, чтобы я мог сверяться по уровню. И все было симметрично и максимально ровно. Вытаскивать двигатель я буду следующим образом. Взял у соседа вот такую вот разборную стоечку. Ее смонтирую, сниму капот и буду поднимать. То есть не поднимать, а опускать в яму. А вытаскивать я буду его вот такой вот лебедочкой. Тоже взял у знакомого. А уровень вот такой у меня. Сейчас он подзарядится, потому что он полностью разрядился в ноль. И будем выставлять. Так, смотрим, что у нас получилось. Лазер на этом ребре вдоль всего порога. Следовательно, что эта сторона выставлена идеально. Так, ребят, что я сейчас сделал? Я выставил уровень обязательно по шарику, чтобы было все идеально. Иначе будет не точно. Значит, смотрите. И вымерил одинаковое расстояние вот от этого уголка и до лазера. Таким образом я домкратом поднимал и выставлял, пока морда не станет ровно. Соответственно, сейчас можно двигатель выкидывать и переваривать лонжерон. Таким образом, благодаря этому уровню, я лонжерон сделаю симметрично вот этому лонжерону. А так бы я его, получается, делал на глаз, потому что я его буду лепить из своего материала. Если бы у меня был, к примеру, с донора лонжерон, то, в принципе, его варить в старые точки не было никаких проблем. Но так как я буду делать из нового материала, тут чуть сложнее. Если я его сделаю несимметрично один второму, двигатель станет наперекос и, соответственно, будут проблемы в дальнейшем.
Эта машина из разряда стиль-утиль. На вот таких вот незамысловатых решениях. Типа бутылку обрезал, сделал себе патрубок. Или на проволоке он держится все. Короче, что-то я кручу, а потом думаю, зачем, если я все равно это буду менять. Проще это все отрезать. Да и все. Итак, как я закрепил двигатель? Значит, здесь, понятное дело, серьга, это ничего сложного нету. Здесь серьги нету, задней части двигателя. И поэтому я взял чалочку, подкинул под коробкой и завязал трос буксировочный отсюда сюда, дал натяжку. Это основной трос, который будет вытаскивать двигатель. За выпускной коллектор я завязал еще второй страховочный трос на случай, если пойдет что-то не так. И с этой стороны у меня есть такой вот крюк. Я его закрутил на шпильку и пустил второй. Это страховочный. Но я думаю, до этого не дойдет. Сейчас я спускаюсь вниз и откручиваю подрамник. Натяжечку двигателю я уже дал. И разбираю подвеску. Погнали. Ради чего все это разбиралось и снималось. Видите, какой гнилой лонжерон. С этой стороны, в принципе, он нормальный. Единственное, что снаружи немножко так краска начала шелушиться. А так он хороший. Но я смотрю, что дальше-то он нормальный. Возможно, я просто локально его отремонтирую. И все. Но без снятия двигателя это тоже было невозможно. И вот видите, еще какая щель. Явно сюда и водичка-то тоже затекала. Надо будет и здесь потом посмотреть. Еще очень поражен тем, что насколько бы болты здесь не были гнилыми, смотрите, откручивается все.
В чем, собственно, здесь проблема и почему эти лонжероны так быстро сгнили? Здесь получается низина, вот в этом вот месте. Сюда, соответственно, стекала водичка, очень хорошо закидывала песок и влагу. Если песок там стоит постоянно, соответственно, влага оттуда никогда не уходит. И поэтому он очень быстро здесь загнивает. Если с этой стороны еще посмотреть, вроде бы в целом неплохо, но вот здесь вот уже тоже пошло. Соответственно, здесь тоже нужно будет переваривать. Если я туда вот... О, слышите? Они полные песка. Выставил уровень. Потом я проверил мои лонжерончики. Видите, как раз по кромке идет лазер. С этой стороны. И вот с этой тоже. Ровненько по кромочке. Таким образом, сейчас я вырезаю эту сторону и знаю, что автомобиль у меня стоит ровно в уровне. Когда я буду все это приваривать, я буду сверяться по этому лазеру. Конечно, его можно было бы не использовать, выставить это все по уровню, к примеру, там со строительным уровнем, и потом как-то измерять расстояние до пола, там диагонали, все эти дела. Но это просто чуть сложнее, с уровнем, ну, чуть проще. Когда я вырежу лонжерон, кузов провиснет, поэтому я подпираю его домкратом. Снимаем защитный слой антикора волосатым кругом. После чего высверливаем те элементы, которые мы используем в последующем. Давайте же мы посмотрим, что у нас здесь получилось. А получилось у нас ядрен батон. Посмотрите, что тут даже подарки какие-то есть. Вот эта отвертка, получается, что я когда резал, я ее и обрезал. Обалдеть. Посмотрите, какая труха здесь внутри, а. Еще где-то сантиметров 5. Вот это вот налет ржавчины, а дальше вообще без проблем. Короче, получается, да, вот в этих местах, где были сверху отверстия, все это начало отгнивать. Так, надо будет, наверное, эту отверточку разыграть у меня в инстаграме. Да ладно, шутка. Я взял щетку по металлу, приварил ее к длинному пруту, поместил вовнутрь лонжерона и вычистил всю грязь и ржавчину, скопившуюся за 40 лет. Давайте, ребята, пару слов поясню. Значит, вот этот вот лист, который я приварил на днище, я взял прямой лист, прилепил его вместо старого днища и прихватился. После чего уже начал его прислонять к днищу плотнее и обваривать. Где-то пришлось подрезать, потому что он сгибается таким образом, что его уже не прижать и нужно сделать надрез. Начал все это прихватывать и обваривать. Получилось вот так. Теперь я уже к нему могу подводить лонжерон и уже буду знать, какая форма мне его нужна. Соответственно, сбоку здесь тоже приварил пластину одну снаружи, соединился с порогом внутренней частью. Очень много людей писало, что почему ты не сделал усилители на такой большой лист, и у тебя днище будет играть. Значит, смотрите, ребят, во-первых, здесь пока нет лонжерона, и вот он как раз здесь и играет. Как только я свяжу это место с лонжероном, играть здесь ничего не будет. Здесь все жестко, здесь ничего не играет, потому что участок хлопуна очень маленький. Во-вторых, если бы даже где-то это немножко и играло, здесь будет шумоизоляция. Этого шума хлопунов слышно не будет. И в-третьих, если уже здесь все приварено,
ребра жесткости сделать нет никаких проблем, и вполне возможно я вам потом покажу, как это сделать. Только очень важно это все сделать до того момента, пока здесь будет голый металл и ничего не будет здесь обработано. Во-вторых, лонжерон сейчас мы будем кидать от того места, где мы отрезали, и вот до этого момента. Точно так же, как он был по заводу. И важный момент, что я изначально думал, что сейчас я сделаю один лонжерон, сниму с него, так сказать, мерки и сразу же сделаю второй, а потом уже приварю туда. Но после я подумал и понял, что так не получится, потому что это днище не идентично тому. Поэтому я сделаю два лонжерона, сюда он подойдет, а туда не подойдет. Придется что-то там колхозить. Поэтому его всегда нужно делать уже по месту. Рассказываю следующий прикол, как я буду делать. Ну, это как бы небольшой мой косяк, но ничего страшного. Значит, смотрим, что днище ровным оно не получилось. Хотя, в принципе, его можно было сделать ровным, и тогда бы этой проблемы не было. Значит, смотрите, беру линейку. Видите, какой зазор? Ничего я там вырезать не буду, я просто вырежу лонжерон такой формы, который мне нужен. Для этого я каждый участок делю на 5 сантиметров. Так. И свой лонжерон взял за основу высота 5 сантиметров, как и вот соседний. Следующее, что я делаю, к примеру, на троечке, да, приставляю линейку, вымеряю. Плюс там 5 миллиметров. Ставлю. Плюс 5 миллиметров здесь. Дальше, к примеру, четверка, там, плюс 7 миллиметров. Плюс 7 миллиметров. И у нас получается вот такая вот неровная дуга. Я по этой дуге вырезаю, перекладываю на вторую сторону, вырезаю по той стороне и приставляю. И у нас уже получается ровно прилегающий лонжерон к днищу. Но это еще не все. Дальше я еще пару моментов покажу, которые нам нужны. Прямую трубу прямо вот так вот взять, цельную приваривать не стоит, потому что, скорее всего, она у вас просто отвалится. На поворотах где-то будет кузов играть, и она просто поотваливается по сварке. Порвет вашу сварку, либо ваше днище. Поэтому будут некоторые моменты, которые нужно будет сделать правильно. Чуть позже покажу.
пока загрунтованный лонжерон сохнет, значит, смотрите, вот этот вот лонжерон, его ширина 4,5 сантиметра, высота 10. Такой трубы я нигде не нашел, толщина, кстати, 2. Но у меня есть вот что. Вот это вот ширина 4, высота 6. Получается, я отрезаю его пополам, распускаю нужную высоту и наращиваю. Таким образом получается то, что нужно. Следующее, что нужно сделать, это очень важно соблюсти вот эту форму. Если ее не соблюсти и приварить вот эти вот крепления рычага, поперечной стабилизации, то получится не то, что нужно. Либо колеса неправильно станут, либо постоянно сайлентблоки будет рвать из-за того, что будет стоять не в правильном положении. Поэтому очень важно выдержать вот эту вот форму. Что мы сейчас и будем делать. Погнали! И по факту мы получаем вот такой вот двойной лонжерон. Он будет прочнее старого, но запомните такую вещь, что самое слабое звено — это всегда сварочный шов. Не зря заводские лонжероны, они не сварены, а они согнуты в нужную форму. Это дает возможность автомобилю держать максимальное усилие и удары при ДТП, чтобы человек оставался в безопасности. Вот, к примеру, смотрите, старый лонжерон, видите? Он здесь, вот эта вот выемка, это говорит о том, что когда его гнули, металл начал уходить вовнутрь. Но в нашем случае другого выхода нету. Приходится иметь, как говорится, то, что имеем. Ну что ж, ребята, вырезал лекало, видите, идентично по форме старого лонжерона. Теперь что мы делаем? Теперь мы его прикладываем к нашей трубе и повторяем форму лекала. Значит, какие моменты? То есть, к примеру, вот лекало, то есть надрезаем, к примеру, трубу, поворачиваем, привариваем. Надрезаем трубу, поворачиваем, привариваем до того момента, пока наша труба не повторит идеально форму этого лекала. После того, когда я приварил лонжерон на днище, следующее, что мы делаем. Сначала приварить этот лонжерон на место я не могу. Мне сначала нужно срезать крепление со старого и приварить на новый. Вот я поставил метки, потому что когда я срежу, уже что-то здесь примерять нельзя будет. Эта метка конец, видите? Это начало. И, соответственно, вот второе крепление, тоже у него начало и конец. Как только я привариваю их сюда, я примеряю уже на законное место. И выставляю по лазеру все отверстия, промеряю все диагоналочки, после чего только зафиксирую, а потом уже буду обваривать. Потому что приварив сразу лонжерон, потом уже начнешь приваривать сами крепления, куда, что ты, уже у тебя нету возможности играть. А когда я приварю сначала крепление на лонжерон, и тогда буду все восстанавливать, как мне нужно. Приступаем. Короче, раскрыл его. В принципе, я видел, ты и вовнутрь заглядываешь, что здесь и как выглядит. Но
Видите, да, его уже, получается, лепили так, с большего, чтобы хоть как-то еще походило. Абы какой металл, абы какой формы, лишь бы дырочку залепить. Ну а здесь я показываю, как уже приварил крепление для рычага и поперечной стабилизации. Значит, выставил я уровень, и что я наблюдаю? Значит, смотрите, будет ли вам видно, не будет, я комментирую. Левый болт касается лазер шляпки болта верхней грани, а правый болт, видите, лазер не достает где-то сантиметр. Следовательно, делаем вывод, что лонжерон правый находится чуть-чуть ниже, во всяком случае, крепления. Я немножечко простучал днище, дал возможность лонжерону подняться чуть-чуть выше, и, соответственно, показатели стали в идеальный уровень. Видите, чуть-чуть шляпку задевает с той стороны, без малого, ну, буквально там 1 миллиметр не хватает. Поэтому я считаю, что можно сказать в идеале сейчас. 1 миллиметр это ничего не решает. Короче, надо будет сейчас это все дело обваривать. Ребят, вы извиняете, что без лишнего монтажа и телодвижений сейчас снимаю, потому что я хочу его закончить сегодня. Изнутри его прогрунтовал, положил на печку, пускай просыхает. Внутренние части тоже прогрунтовал, но не грунтовал его полностью, потому что я это уже буду делать тогда, когда все приварю. Ну что, ребят, закончил я этот процесс. Смотрите, сюда я внедрил, с этим я его соединил, проварил шов. Потом сверху кинул латку и проварил эту латку. Один шов, конечно, хорошо, но когда их, грубо говоря, 3, то, соответственно, это гораздо лучше. И здесь, соответственно, то же самое. С обратной стороны то же самое. Еще я хочу здесь кинуть такую шинку, как вот здесь. И на прихваточке еще прихватить, чтобы было, во-первых, красиво, ну и дополнительная прочность. Потому что, как я говорил, трубу сюда вот так вот приваривать нельзя, потому что со временем может порвать. Но я думаю, если я еще кину здесь этот уголок с отверстиями, на точке прихвачу, то все будет отлично. Почему я здесь проваривал? Потому что, чтобы вода сюда никак не попадала в лонжерон, потому что это будет беда. Соответственно, и потом с обратной стороны сделаю то же самое. Ну и, соответственно, потом буду наращивать дальше уже этот сам брызговик. Дальше тоже буду вырезать днище, потом буду все это, то есть не днище, моторный щит еще буду наращивать. И, соответственно, буду исправлять стакан. И вот эту вот херобору, которую здесь наварили, тоже с этим буду что-то делать. Поэтому, кому интересно, подписываемся и следим за продолжением и восстановлением этой коросты.